Ставров слушает. Давай быстро ноги в руки и в музей изобразительного искусства. Сергей Макарович, я не хочу развиваться, я хочу отупеть у моря. У меня отпуск. Смешно. Я оценил. У нас ограбление. Картину увели. А меня увел самолет. Я вообще уже полчаса как еду в такси. У меня отпуск. Леша, этим делом занимается КГБ. Из-за этой картины может случиться международный скандал. А если бы я уже летел в самолете? Я бы тебя в Сочи у трапа развернул. Отменяется твой отпуск. Переносится. Все.